Всем добрый день, друзья! Меня зовут Алексей. Сегодня хотел записать короткое видео, как лечить заболевание горла, то есть ангину, сильную ангину, и как лечить, как помочь вылечить кашель, который сейчас повсеместно присутствует не только в России, но также за границей. И многие страны, многие города через этот синдром проходили. Даже я знаю некоторых людей, которые кашляют уже по 3-4 месяца после перенесенного заболевания. Небольшая предыстория. Буквально 3 недели назад я вел обычный режим такой жизни, учитывая, что 2 года не болел никаким ни ковидом, ни омикроном. И вот буквально делал зарядку с гантелями, все вроде было нормально. Утром просыпаюсь, температура 38,5. Не болит ни голова, никакого кашля нет, ни насморк нет, просто температура 38,5. Ну, думал, какой-то вирусняк. Температура держалась 4 дня. 4 дня, так и не появился никакой кашель, не появился никакой насморк. И вот буквально на 5-й день температура спала, и возникло такое ощущение, что где-то вот здесь вот в горле, как будто кто-то кисточкой так щекочет, и тебе как-то хочется как-то подкашливать. И вот на 5-й день появился вот такой вот симптом, синдром подкашливания. Потом он быстро перерос уже в другой формат кашля. Температуры уже не было, по ночам была сильная потливость, слабость какая-то такая небольшая. Вот. И появился вот этот кашель. Насморка не появилось, голова не болела. И вот кашель этот продолжался, наверное, неделю. Через неделю он стал еще сильнее, но такой он был какой-то специфический, этот кашель, потому что утром кашля никакого нет. И где-то к обеду, к вечеру он усиливался. Такое ощущение, что как будто вот кто-то берет кисточкой, и мне вот здесь вот щекочет этой кисточкой. И хочется как-то вот быстрее от этого избавиться, синдрома. Вот. И вот практически 2 недели я кашлял. Сначала пропил противирусные препараты, ничего не помогло. Ну, как не помогло, температура спала. А потом, наверное, думаю, какой-нибудь бронхит у меня странный. Купили антибиотики, пропил 5 дней антибиотиков. Ничего не помогает вообще ничего. В итоге взяли мох, исландский мох. Говорят, очень помогает хорошо, его надо заваривать в воде или можно на молоке. Заваривал этот мох, пил его, такой он противный, горький этот мох. Опять ничего не помогло. Думаю, что за ерунда, за такая странная ситуация, какой-то кашель непонятный, и кашля как такового нет, и в легких все вроде нормально, чисто. Сходили в аптеку, купили тест от ковида, тест показал все отрицательно. Думаю, ну ладно, хорошо, потому что в принципе, никаких симптомов отрицательных, ничего этого не было. Только вот этот какой-то странный кашель. Стал разговаривать вообще с друзьями, с людьми из других городов, стран. И этот синдром кашля, он оказывается повсеместно. В Америке он был в декабре месяце. У меня там товарищ в Грузии буквально в октябре перенес вот этот омикрон и до сих пор кашляет. Здесь у нас в городе, в Нижнем Новгороде, все поголовно кашляют, причем кашляют по месяцу, по 2. Очень странная какая-то ситуация. Ну и мне друг сказал, купи медвежий жир. Ну, стал я изучать, где этот медвежий жир купить. Он говорит, на рынке купи, он говорит, дорогой. Ну, я пошел здесь у нас на Комсомольской почте, здесь рынок. И там, в принципе, нашел только вот такой странный формат. Вот видите, даже производство медвежий жир. Небольшая здесь емкость, 120 мл. Он, такой жидкий этот, как топленое, не знаю, топленое масло, топленое молоко какое-то. Такой формат у него специфический. Вот. И стал я этот жир пить. Он мне сказал, друг, пей по 2 чайные ложки 2 раза в день, можно 3 раза в день. Ну вот я стал после еды или во время еды, буквально там 3 дня я его попил. И вы знаете, сразу же прям такое облегчение пошло. Прям вот этот кашель, он как будто просто пропал куда-то. Ну не пропал, какие-то отголоски еще есть этого кашля. Вот. Это вот что у нас касается кашля. Покупайте медвежий жир, можно барсучий жир, но барсучий жир там надо делать какой-то микс с какао, с медом, с солой, там разные рецепты. Вот гораздо проще купить жир медведя, вот эта емкость 120 мл стоит 350 рублей.
Кому нужен, допустим, вот такой, могу дать контакт человека, но это в пределах от Комсомольской площади, Нижнего Новгорода. Если кому нужно, то, в принципе, он привезет этот. Я посмотрел на Озоне, такая емкость где-то стоит, наверное, раза в 2 дороже. Но это вот что касается кашля. Еще раз, медвежий жир, кашель пьете по 2 чайные ложки 2-3 раза в день. Во время еды или после еды, вообще не важно. Помогает вообще прям, можно сказать, моментально. Следующий формат у нас. Это у нас ангина. Буквально, почему я вспомнил, потому что 4 года назад у меня схватила какую-то инфекционную ангину. Просто была ужасная ангина. Я лежал неделю дома. У меня была температура по 39, болело горло. Просто ужасно болело горло. Я не мог ничего не пить, не есть, просто через силу. И самое интересное, чем только это не полоскал, какими-то там непонятными аптечными средствами, вообще ничего не помогало. Просто, я думал, я уже просто умираю на самом деле. Какая была сильная ангина. Не помню вообще таких ангин за вообще свою бытность. Когда-то в детстве болел ангинами, но это было вообще какой-то детский сад. Ну и вот тоже другу позвонил, у меня друг занимается там разными лечениями, он мне говорит: ты что, давно бы сказал, у тебя бы уже выздоровел. Я говорю: а что нужно сделать? Он: купи в аптеке хлоргексидин и полощи по 3, 4, 5 раз в день горло. Там, через 2 дня у тебя все пройдет. Я говорю: да ладно, какие 2 дня, я уже неделю лежу, уже чуть у меня уже просто помираю, там 7 потов сошло, не есть, не пить, вообще ничего не охота, просто как будто уже при смерти нахожусь, такое состояние вообще просто реально, просто какое-то ужасное. Ну и все, взяли, купили хлоргексидин, вот такая емкость хлоргексидина, здесь 100 мл, по 1 столовой ложке просто набираете и просто тупо полощите, как можно дальше в голову запрокидываете и полощите горло по 1 минуте. Прям надо ровно 1 минуту полоскать. 1 минуту прополоскали, выплюнули этот хлоргексидин, и так 3, 4, 5 раз в день. И вы знаете, самое интересное, что через 2 дня, на следующий день у меня уже температура вообще прошла, а через 2 дня у меня вообще все прошло. Просто к концу 2-го дня у меня уже вообще ничего не было. На 3-й день я проснулся, я уже вышел на улицу, у меня все было замечательно. Поэтому вот самое лучшее средство — это хлоргексидин. Есть еще мироместин. Мироместин, он чуть подороже, но также можно. Это против такое инфекционное средство, оно в принципе помогает. Даже вот мы когда во время ковида приходили с улицы, жили в Грузии, тоже там кругом была такая шизофрения повсеместная. Приходили и вот полоскали горло этим хлоргексидином. Там покупали в Грузии, полоскали хлоргексидином, там смазали в носу, потому что он убивает все инфекции. Он, конечно, убивает условно какую-то микрофлору в горле, в носу, но и также убивает все инфекции. Единственный момент, что бывает вот такой вот хлоргексидин продается в аптеке, он обычно вот такой вот розовый, у него этикетка, а бывает еще продается хлоргексидин в больших сетях. Так вот, они почему-то отличаются, эти хлоргексидины, которые продаются в аптеке. Он такой нормальный, какой должен быть, концентрированный, а который продается в этих сетях, там какая-то бодяжка заведенная. От него, конечно, толку никакого нет. Он помогает, но он, я говорю, такое ощущение, что берут пузырек и на ведро разводят. Какой-то, не знаю, фальсификат, я бы так это сказал, который не аптечные сети, соответственно, а продовольственные сети. Вот в этих соцсетях, в этих сетях продают как раз хлоргексидин, который, в принципе, не надо покупать. Ну или на крайний случай, если уже нигде нет, то можно купить и там. Там он какой-то разведенный, разбодяженный хлоргексидин. Аптека, хлоргексидин, он раньше стоил вообще 3 копейки, сейчас он стоит там, буквально 50-60 рублей вот этот пузырек. Но это все равно как бы лучшее средство для заболеваний горла. Если у вас, возможно, какая-то инфекция после, там, не знаю, удаления зуба, бывает инфекции, бывает киста, бывает воспаление десны, да много разных инфекций после заболевания зубов. Бывает там зуб мудрости вырвали, какая-то попала инфекция, или вообще разные ротовые инфекции. От этих инфекций потом начинает болеть горло. И вот хлоргексидин считается, я считаю, одной из лучших, наверное, средств, таких профилактических средств защиты горла, защиты от разных инфекций.
Всем спасибо за внимание. Кому понравилось данное видео, поставьте, пожалуйста, лайк, подписывайтесь на канал. Ну, еще раз, медвежий жир. Кому нужен медвежий жир, могу дать телефон человека, он вам привезет. Или, соответственно, идите на любой колхозный рынок, спрашивайте. Там, наверное, бабушки стоят, торгуют. Лучше, конечно, наверное, не аптечный брать, а какой-то уже там от охотников, он будет подороже. Как мне друг сказал, что там небольшой пузырек стоит по 3-3,5 тысячи. Поэтому, когда вот я ему сюда позвонил, прислал фотографию, говорю, 350 рублей, я говорю, добери, говорит, вообще, это вообще бесплатно, можно сказать. Вот так. Всем спасибо за внимание. You must be blinded by the lights. We came to shine here. Watch it look daytime in the night. We bring the vibes here. We full of life, you keep the change, keep the change.